О главном символе праздника нарядной новогодней елки уже позаботился, наверное, каждый. Не забыли о традиции бойцы подводного спецназа на Северном флоте. Праздничную ель установили на рабочем месте, а так как оно под водой, спустили с елью ко дну в одной из североморских бухт. Вокруг морской красавицы на 20-метровой глубине устроили хоровод. Удивлять рыб необычное растение будет как минимум до Старого Нового года, а может и дольше.